Всем привет! Недавно заметил такую как бы посторонний звук, когда выжимаю педаль сцепления, идет какое-то непонятное щелканье. Сейчас постараюсь его зафиксировать, чтобы вы услышали. Именно когда вот медленно отпускаешь педаль сцепления, звук идет откуда-то оттуда. Но это он идет, когда очень плавно отпускаешь, а когда быстро, такой звук не наблюдается. Это у всех так или это что-то у меня уже произошло? Пробег 107 тысяч. Где-то неделю назад это началось. Звук, повторюсь, где-то вот оттуда идет. Всем спасибо.